В этих листах Службы безопасности Украины вказано, что порушена криминальная справа. И ну, Я не, не могу разглашивать весь текст, который там указан, но согласно этих листов мы не имеем права выпустить груз свободное обращение, то есть перемещение через таможенную границу Украины. Вся информация, которая стосуется этого груза, она находится... у Службі безпасності України Они нам не розглашають, і ми теж не маємо права согласно власна статті 11 митного кодекса розлашати інформацію. А я вам вкратце сказав на які підставі ви на підставі реагуєте? листов із да, лист... я вам зачитаю зараз митний кодекс, стаття друга говорить про те, що виключно ви можете керуватися законодавчими актами я України і нормативно про я звільняюсь, вибачаюсь, так. Я... Треба роботи, і я вам вкратце давлендів все. більше мені сказати нічого. Ізвините, копію листа копію я не можу надати. Стаття 11 митного кодексу. Ми робили переогляд. Вибачте, вибачте, треба працювати. У нас не Вибачайте, вибачайте. Та куди ж ви так ховаєте? Мікрофон оддайте. Ви наші петлю вкрали. наше майно? Оператор мне подсказывает, что сейчас э, чудно, как э, начальник медового поста с э, нашим звуком куда-то очень быстро бежит. И чудно, важное дыхание. Он убежал, Алис, пойдем. Пойди, зайди, там, возьми мои ключи от машины. Вот бор... Да, ключи от машины. Я вот тут, на первом этаже, ну, с черного хода там. Ключи от машины и барсетку тут. Принеси мне. Или вообще давай сюда. Давайте, может, в СБУ съездим, пусть они там вылучают, что там хотят делать. <с> Исполнитель там мастер, ма, -ма, -ма, -ма мастер рук, ма вот фамилия. У меня есть его телефон, как бы, я несколько раз звонил, ну, трубку не берут. Ну, и вроде как я нашел этот, и мобильный его. Он мобильный же не дает, поняли? Я уже давно хотел поговорить с ним. Ну, да, ну да, но ну, крайними мы останемся, 100%. уже, понимаете, уже. Уже крайне. Да, ну, как бы, неприятно, знаете, неприятно очень, конечно. Короче, я сейчас еду к вам, я, я отсюда потихонечку. То есть они там. <говорит> да ну я, я больше им не буду ничего никаких интервью давать. Не, не, не заставляйте меня. <говорит> так, а тут два выхода, поняли? Тут... <говорит> да. Ну, Донецки. Мариуполь город герой. <говорит>